Привет всем и добро пожаловать на канал «Это очень просто». Я хочу поделиться с вами очень действенным рецептом от кашля, першения в горле и простуды. Этот настой облегчает болезненное состояние и в короткие сроки помогает избавиться от плохого самочувствия. Если в течение дня пить этот чай, то уже к вечеру будет улучшение, и ночь можно спать спокойно. Отступает кашель, проходит першение. Раньше, когда у меня были боли в горле, то всегда пропадал голос, и я не могла говорить. Простуда проходила, а я продолжала шептать. Это очень неприятное состояние. Но вот когда я дополняла свое лечение этим настоем, то такого больше не было. Мой голос теперь не пропадает, что меня очень радует. Беру 1 чайную ложку зеленого чая. Можно любой чай, черный или зеленый, значения не имеет. Или вообще можно без чая делать. Затем добавляю чайную ложку липы и завариваю кипятком. Накрываю чашку и даю немного настояться. Ну вот посмотрите, цветочки раскрылись, просто красота. Такой ароматный липовый запах, пахнет весной. Особенно зимой, когда простужаешься и чувствуешь себя не очень хорошо, то этот аромат липы уже поднимает настроение. Можно сказать, такая ароматерапия. Она сама по себе уже целебная. Теперь нужно процедить чай. И сюда добавить пол чайной ложки имбиря. Я буду использовать сухой молотый имбирь. Если нет сухого, то можно натереть свежий корень и добавить чайную ложку. Разницы нет, какой имбирь. Если будете использовать порошок, то смотрите, чтобы был действительно имбирь, а то часто бывает так, что можно купить непонятно что. Когда будете пить этот чай, то постоянно помешивайте, так как имбирь опадает на дно кружки, а его нужно выпить весь, вместе с чаем. Казалось бы, такие простые ингредиенты входят в состав этого чая, а дают такой хороший результат. Но, как говорится, все идеальное просто. И теперь, когда я чувствую, что першит в горле, я сразу начинаю пить этот чай. И мне он помогает и не дает кашлю и простуде развиться дальше. Крепкого вам здоровья и не болейте. Всего хорошего. Пока-пока. Смотрите другие видео.